Станет день, когда тебе не страшно будет ошибиться. Ближе станут города и чуть роднее чужие лица. С легкостью себе простишь несовершенство, неудачу, и с гордостью провозгласишь: я уже так много значу. Движение жизни в простоте и в легкости ты вдруг откроешь. Приключения счастья скоростей на новом уровне освоишь. Те двери, в которые боялась постучать, окажутся давно тебе открыты. А все, что нужно, это лишь начать и не жалеть подходов и попыток. Ты перестанешь проверять людей на верность или прочность. В любви ты будешь пребывать, а не следить за ней из скважины замочной. Сомнения перестанут бросать тень, закончатся претензии, лишние вопросы. Когда настанет этот день, ты наконец-то станешь взрослым.